Їдемо на евакуацію в місто Костянтинівка. Там у нас сім'я, мама, тато і донька. Вони вже раніше виїжджали з міста Бахмут, переселенці. Ситуація в місті складна. Так, тут вообще было, я же говорю, это ночь, предыдущую, вчера весь день, такой кошмар был. Дочка боится? Да ну как сказать, не особо, просто то, что гулять не ходим. Мы же никуда практически не ходим, дома в основном, дома, дома.

Берегитесь. Так главное, чтобы оно закончилось все. А то тревоги подвал, тревоги подвал. А, а, тут, а тут у то... него друзья есть в Констахе? Был, Были? Был мальчик, да, но я не знаю, сейчас выехал, не выехал, мы же постоянно дома сидим, не Да с какого? Да с где-то они дома сидят уже. Еще во двор вышли, там перегуляли полчасика, и, и, то если полчаса есть. И зашли в хату. А вы с Бахмута выезжали, да, это? Да, в уже еще. Да, мужья, было. Вы на Одну родину ми вивезли і сьогодні у нас з'явилася чергова заява на родину теж з Бахмута, в якій перебувало двоє дітей, 2-6 років. Кожен день у нас евакуація по одній-дві родини. Зараз працюємо як на Костянтинівському напрямку, Торецькому, так і на Покровському напрямку. Не треба гаяти час, закликаю родини з дітьми. как можно быстрее эвакуироваться.